Ну, вы знаете, теоретически есть возможность договориться. Почему теоретически? На самом деле формула договоренности, она предельно проста. Вот то, на чем мы настаиваем. Мы говорим о том, что парламент должен принимать законы в интересах народа Украины и в интересах страны. Но мы видим перечень тех законопроектов, которые предлагает Янукович, правительство Азарова парламентское большинство для рассмотрения на этой сессии. Я могу сейчас уже, проанализировав, пока бегло перечень этих законов, сказать, что 99% из них нацелены либо на укрепление личной власти Януковича, либо на пополнение карманов верхушки украинской власти. Интересами людей там даже не пахнет. И в этом главное наше противоречие. Наша задача как оппозиции не только критиковать власть. Мы всегда предлагаем решения. И по сути дела по многим вопросам, вот будь то, например, они на этой неделе будут пытаться проголосовать изменения в конституцию. По сути дела по всей системе правосудия. Но то, что в стране нет правосудия, это знает каждый гражданин. Но я хочу сказать, что вот эти изменения – это все те же самые безобразия, слегка перемешанные, завернутые просто в яркую обертку. Да, они смогли получить положительное заключение в Венецианской комиссии. Но еще раз, там люди не знают специфики украинской. Вот в чем проблема. И поэтому мы не будем за это голосовать, но мы предлагаем другой рецепт изменения системы правосудия. И мы говорим, давайте сядем за круглый стол и выработаем взаимоприемлемую формулу. Покажем людям с тем, чтобы это было публично, это изменение в Конституции, и тогда мы проголосуем вместе с вами. Но я опять-таки на 99% уверен, что нам скажут нет. Вот в этом главное противоречие. У нас, у нас и украинского народа, и украинской державы не совпадают интересы с нынешней украинской властью. Не совпадает понимание стратегии и пути развития.